В первом фильме не было кольца с тигровым глазом. Сейчас я его добавила. И хотела бы вам сказать, что первый камень, 17 размер, стоимость 8900 рублей. Второй камень 17,5, стоимость 8500. И третий камень, самый большой, 19 размер, стоимость 10700. Делайте скриншот понравившегося вам изделия, присылайте мне на WhatsApp, будем смотреть его размер и стоимость. Спасибо всем большое за просмотр моего видео. Буду ждать ваших звонков.